Здравствуйте, друзья! Как закончится этот год? Нужно ли ждать значимых событий, которые потрясут весь мир? Какие страны находятся в зоне риска? Почему так напряжена Белоруссия? Какие планы у США на Зеленского? Когда уйдет Нетаньяху? И что там намечает дорогой друг Реджеп? Прогноз на декабрь и чуть дальше. Никаких особых переломов последний месяц года нам не несет. Но есть некие неблагоприятные периоды, в которые возможна повышенная активность как военного, так и любого другого плана. Напряженные дни ожидаются с 7 по 14 декабря и с 24 по 31 декабря. В зоне риска Китай и Тайвань, там могут быть провокации. Вторая напряженная точка – Турция, Ливан и Израиль. Есть еще одно место, где пока не горит, но начинает тлеть. Это границы Польши, Белоруссии и Литвы. 42-я бригада Бундесвера не будет больше осуществлять ротацию, а теперь будет всегда базироваться на территории Литвы. Поэтому Литву и Эстонию будут накачивать войсками и боевой техникой. Планируются большие учения. Отныне на этой территории будут только увеличивать численность военных. Это решение было принято совсем недавно, и реализовываться оно будет начиная с декабря. События перед Новым годом будут связаны с НАТО и ОКОС. В обеих астрологических картах этих организаций складывается особая ситуация с Марсом. Обычно при таких показателях стреляют, случаются сливы компроматов, всплески религиозной нетерпимости, а также схлопывающиеся пузыри на финансовых рынках. Не исключено, что в рождественские праздники на Западе под шумок случится какая-то финансовая неприятность мирового масштаба. Религиозная нетерпимость – это очередной сожженный Коран где-нибудь в Европе, дабы возбудить верующих для последующего разжигания мощнейших беспорядков. Благоприятные даты месяца – 14 и 23 декабря, и то они серединка на половинку. Украинская история. С декабря по февраль на Украине формируется новая элита. У Зеленского в декабре будет маленький час славы. Возможно, он снова где-то выступит и обратит на себя внимание своих западных патронов, но на самом деле участь его незавидна, особенно ближе к февралю. Его списали. Украинская армия в декабре будет испытывать психологический дискомфорт из-за дефицита боеприпасов и очень возрастного и нездорового пополнения. Есть ощущение, что западные боссы уже готовы сдать ряд позиций, уступив России. Израиль и Палестина. По картам Байдена, Карла III и Нетаньяху можно сделать вывод, что арабский мир направит все свои усилия, чтобы устроить Израилю экономические проблемы. Палестину будут продолжать стирать с лица земли, но этот конфликт может длиться десятилетиями из-за многочисленных подземных ходов. Израиль там не сможет победить по определению, даже если снесет всю Газу. Все равно останется точка кипучего напряжения. Уже есть астрологические признаки смены власти в Израиле. У Нетаньяху все шансы уйти с поста либо под Новый год, либо уже в апреле 2024 года. Россия. А в нашей стране декабрь пройдет без особых напряжений. Все самое интересное начнется в 2024 году, но об этом пока еще рано говорить. По астрологической карте России в феврале 2024 года произойдет классический внутриэлитный конфликт, после которого включается тренд на децентрализацию. Вот тогда все и начнет меняться, причем в лучшую сторону. Ситуация складывается очень удачно для народа и совсем печально для нечистоплотных чиновников. Добра в России очень много, дотащить уже некуда, все лазейки на Запад будут окончательно прикрыты. Ошибка Эрдогана. В Турции происходит очень глубокий внутренний конфликт между Эрдоганом и проамериканскими силами. В планах Эрдогана сделать Турцию сильной страной, с которой будут считаться на мировой арене, возродить Османскую империю. Некоторых успехов он добился, Турция уже стала региональным лидером. В данный момент он пытается поднять экономику, избавляясь от спекулянтов и сохраняя отечественных производителей, но пока у него это плохо выходит. Турция – отличный посредник, и на этом посредничестве она создала свою промышленность и подняла экономику, но ее возможности начинают сокращаться. Дело в том, что Турция сделала ошибку, вступив в сговор с Англией.
Проект Великого Турана предполагает создание единого тюркского государства, объединяющего все народы с тюркскими корнями, которых в России немало. Это единственный глобальный проект, подразумевающий наше поражение. Азербайджан уже практически слился с Турцией под лозунгом «Один народ, два государства». Одновременно с этим Турция подминает под себя Грузию и Армению через Францию. Армения Турции не верит, но Франция выступает гарантом стабильности при участии армянской армии в грузино-азербайджано-турецком агломерате. Эрдоган не откажется от своего проекта, поэтому Израиль его сейчас практически не интересует. После того, как он подомнет под себя Южный Кавказ, он планирует заняться Сирией и через нее уже разобраться с Израилем. Есть большая вероятность, что через полгода там будет совсем не мирно при активном участии Турции. Впрочем, этот план пока видится неосуществимым, а в 2024 году полностью развалится. И Англия, и Турция потерпят поражение, и первыми пострадают их экономики. Тюркские народы России не заинтересованы в развале своей страны и не собираются переходить под сомнительное покровительство Турции. Эрдоган сейчас пытается доказать якутам, что они, как тюркский народ, должны поддержать идею единого тюркского государства, вот только им это совершенно неинтересно. Когда чужой хозяин пытается прийти в твой дом, ты точно не заинтересован его туда пустить. Пока что Эрдоган будет замещать свои проблемы в экономике неким бурным политическим курсом, но распада России уж точно не ожидается. До скорой публикации, друзья. Мое почтение вам за лайки, комменты и подписку. До встречи на канале.